самоотдача, жертвенность, героизм. Такими словами можно охарактеризовать трудовой фронт в годы Великой Отечественной войны. Наше время! Какое оно? Какое? Не берусь объяснить в двух словах. Знаю сложное, непростое. Наше время в наших делах! Как и солдаты, мы – школьники и студенты. Работники заводов и фабрик. Труженики полей внесли большой вклад в общую победу! С первых дней войны промышленность Коломны перешла на выпуск военной продукции. Предприятия перешли на 2 11-часовые смены без выходных. Не досыпали, часто ночевали прямо в цеху, а утром опять становились к станку. Могучий патриотический порыв породил невиданный ранее трудовой героизм. Коломенские предприятия дали фронту продукции более чем на 60 миллионов советских рублей. Было построено 2 и отремонтировано 5 бронепоездов. Изготовлено 2 миллиона мин и снарядов. 900 тысяч авиабомб, 75 тысяч деталей к реактивным установкам и 310 установок «Катюша». Отремонтировано 300 танков, более 1000 артиллерийских орудий, 1200 пулеметов, 600 тысяч винтовок и другого вооружения. На швейных предприятиях сшито более 500 000 комплектов обмундирования. На территории оружейного полигона в Щурово разрабатывали многие образцы вооружения. Противотанковые ружья Дегтярева, Симонова, пистолет-пулемет системы Судаева. Выпускали минометы. Не прекращался и выпуск патефонов. Они ведь были так нужны на фронте. Занесло судьбою в 3-й батальон старенький коломенский усталый патефон. Пел нам на привалах у чужих дорог трогательный девичий печальный голосок. Падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь ласковых, радостных встреч. Каждый мечтал и вспоминал днем и ночью. Вспоминал любовь свою днем и ночью. Где-то под Варшавой мины был сражен, замолчал коломенский разбитый патефон. Смолкли на привалах песенки твои, шли тогда кровавые жестокие бои. Днем и ночью шли солдаты, шли вперед. Через реки шли мы вброд днем и ночью. Шли с боями след врагу, шли в пыли и шли в снегу, шли в метели и в пургу днем и ночью. Каждый шагал и повторял днем и ночью этой песенки припев днем и ночью. Встретили солдаты и невесты жен, не соврал им старенький бедняга Патефон. Но не было и нету у меня жены, но тревожит сердце эта песенка с войны. Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь ласковых, радостных встреч.
мою днем и ночью, днем и ночью.